Ах, Валечка, не стоит огорчаться раньше времени. Из гадких утят иногда вырастают царевны-лебеди. Я поняла, что говорили они обо мне. Ха, из гадких утят, может, кто-то и вырастает. Например, эстрадные звезды из одноименного ансамбля. Но я-то не утенок. Я больше похожа на птенца-птеродактиля. Ну и что? Пашке и не нужна была царевна. Ведь на красавицу Лючку он смотрел как на приятеля пацана, не больше. А со мной там, в коротком переулке... Ну теперь-то что? Уехал. Скорее всего, мы никогда не увидимся.